что ж, всем привет! Давно мы с вами не виделись, не играли в полицию, не ловили преступников и не расследовали преступления. Так, всем сотрудникам мэрии подарили машины для личного пользования. Фрибург заполнили мелкие наркодилеры. Во Фрибурге может пройти полуфинал молодежной хоккейной лиги. На работу. Так, смена А. О, Владимир Путин, здравствуйте. Владимир Владимирович, здравствуйте. Так, что мы у нас сегодня будем слушать? Давай послушаем вот это вот. Блять. Ну ладно, пускай это будет. Красный диск слушаем. Сегодня слушаем красный диск. Так, это у нас... Да, это у нас как раз надо поймать. Поэтому снова часть времени будет. Так, давайте возьмем кого-нибудь. Самоди давайте возьмем. Не, давайте Карамбайта возьмем. И Цитрона. Будете качаться, и сон спецназ вам поедет. Не, спецназ не поедет. Сами справитесь. Так, полицейский участок. Биржа труда. О, можно кого-то нанять. Значит, что у нас здесь сколько? 4. Угу. Так, а тут... Вот здесь также. По 8 человек. Так, у нас смена 300. Нет, надо смена А кого-то еще. Давайте-ка. Давайте вот этого возьмем. Потому что он опытный. А с меня у нас мало опытных. У нас в смене Б более опытные ребят. Ну, сколько по 200, аж двое даже есть. Так, результаты запроса. Вы чё, блядь, серьезно? Ладно. Так. Незаконное проникновение. Ферма. Билл Балкер сообщил, что на ферму пробрались двое неизвестных и подожгли коровник. На момент вызова преступники не пытались проникнуть в дом. Так. Блин, ну подожгли это так-то, это у нас нехорошее. Так, давайте Грандпейт, Вандал и Поуп. Поуп, езжайте. Надо молодых качать сейчас. Вот Цитрона, Поупа, Вандала, Гранта качать, чтобы они все у нас по 200 были. Смотри, прокачался уже. Так, отчет, поджог. Все отлично. Молодцы. Качались у нас детективы. Так, а расследование с помощью расследования нету. Архив. Дела. Мэри мы ничего не можем. Полицейский участок. Сэнды. Все, я понял. Что пока интересненького у нас нет. Так, незаконное проникновение. Возле дома никого нет. Парадная дверь выломана и внутри маячит чья-то тень. Подарю твои использования, зайти через главный вход. Зайти с черного входа. Ну, отлично. Молодцы. Так. Кража. Торговый центр. Everyday. Наркоман пытался спрятать под курткой бутылку дорогого спиртного. Когда его поймали, он закатил истерику. Блять. Самоди, Уайт, разберитесь. Что у нас пока? Ну только начало дня, пока что еще в принципе тихо. Особо у нас происшествий никаких нету. Блин, я помню, у нас день какой-то был. Ну вот, на относительно недавних выпусках. Так, Джек, тут один из новых парней пытался изнасиловать нашего бухгалтера. Мы заперли его в номере отеля, но он угрожает сдать всю организацию полиции. Пусть поговорит с ним с копами с глазу на глаз. Так, кого бы нам послать? Ну, шоу, давай-ка. Объяснить человеку то, что нехорошо так делать. Насиловать никого не надо. Если девушка не хочет, не приставай к ней. Так.
фотографии. Так, Джек у нас намечается дело в центре города. Мы не хотим, чтобы полиция думала. Ладно, сейчас посмотрим, что у тебя там еще за дело. 1000 баксов, что-то вообще мало. Так, нападение с применением огнестрельного оружия. Девушка сообщила, что на парковке бритоголовый мужчина бьет ногами темнокожего парня, парковщика, и орет: я тебя сейчас пришибу, урод, ни хрена я тебя не должен. Девушка утверждает, что заметила пистолет за поясом у бритоголового. Так, ладно, значит, Карамбайт, Центрон и Поуп, Вандал, езжайте. Вооруженный преступник — это такое. Шо, разобрался? Молодец, заместитель. О, я что-то качаю, барбекю. Статистика. Ваши замены на переподготовку. Давай купим. Давай-ка отправим. О, давайте Акерса отправим. Как раз подкачается. Отлично. Полицейская академия, да. Вот, давайте. Ну ладно. В принципе, детективы только пока напряжем, чтобы подкачались. Чтобы побыстрее преступление расследовать. Так. Да вы чё? Ну ладно, Грант, езжай, помоги. Так. Покушение на убийство. Прямо в стадии выступал человек в другом костюме. Кажется, его пустили, однако никто не видел, кто стрелял, откуда человек же скоро уже едет. Так, ага. Это, по-моему, как раз 1000 баксов. Вы не охренели ли? Ну, видимо, чувак, большая шишка там какая-то была, ему нужно было его устранить. Ладно. Понятное дело, да. Так. Все. Все, молодцы. Блять, впятером, блять, бритоголового, блять, еле одолели. Тоже, блядь, полицейский. Попытка ограбления. 8-летний Кевин оставлен один дома, спрятался под кроватью, а в то время как в дверь квартиры ломятся неизвестные люди. Так, Шоу и Самади, давайте разберитесь. Бедного ребенка напугали. Так, и сегодня, наверное, вызовов уже не будет. Последний вызов. Так, я понял. Так, давайте Цитрон и Вандал, езжайте. Раз дело серьезное. Ну, как-то в жилой район вламывают какой-то дом. Дом вроде не особо богатых, наверное. Зачем? Так, а что, попытка ограбления. Молодцы, ребята. Ну-ка, прокачались. Хорошо. Молодцы. Все, завершить день. Так, самодел у нас устал. Я немножко подустал, но смотрю, устал больше всех. Так, это в академии. Завершить день. Катсцена еще одна. Что-то так раскорячился. In my new role as corrupt official, I had to give up some of my favorite habits. I couldn't turn off my phone when my head ached. Couldn't sleep till noon on Saturday and let the rest of HQ take up the slack. No more days off to go fishing. But my weekly visit to the old colony club was more like tradition. One night a week, I absorbed cigar smoke, the vague smell of alcohol, the stench of urine, all mixed with toxic levels of old drunken belches. Same picture it was 30 years ago. Tradition's gotta be honored. And to stay faithful to the tradition, you've got to respect the standard rituals.
When you're about to roll out of the club, you need to take a deep breath and count to 100. If your stomach doesn't do a backflip, you should be good to make it home. This time I only got up to 60. I was interrupted. Why? You look even better than you do on TV. There's nothing more impolite than approaching people in the alley at the old colony. This is the most private place in the city. All who enter here dirty their shoes with the most elite stream of vomit in Freeburg. This asphalt has been blessed by judges, lawyers, artists, businessmen, and all our politicians. Takes a lot of balls to crash the party. My head was a drunken haze, but I knew who he was. A cartoon gangster suit straight out of Dick Tracy. Fancy voice, fruit cologne, sassy strut. That's how the newspapers described Vikas Varga, rising star in Freeburg's criminal underworld. He appeared out of nowhere, and with the support of the local punks, Varga broke all the old rules of organized crime. He killed those who could not be killed, traded what could not be traded, and robbed those who could not be robbed. In just a single month, this man had gathered an incredible amount of power. He's been called everything from a clown to a madman to a criminal genius, and more often than not, he's called a low-class upstart short on ideas. But if Vargas was one of the old crime bosses, he'd have been cut into pieces and fed to the river. Look past this guy's arrogance, and there's something about him. The city is still deciding what to do with him. Meanwhile, he's burning down the houses of old city mobsters. Not the best time to talk, Mr. Varga. Well, you know my name. I'm flattered, although not very surprised, to be honest. I might be a little short on manners. Like they say in your fair city, with the right manners, you can go anywhere. Well, I don't want to go anywhere. I want to stay right here. Even the criminal world needs manners, Mr. Varga. And one of them is this. Don't interfere with a drunken cop who's trying to take a shit and puke at the same time. Oh, you exaggerate. But is Freeburg always so gentle with its officers? You've been a bit roughed up lately. I see you already know Freeburg quite well, Mr. Varga. Well, I love to learn and look around. But I do know that the inhabitants of this fair city should be friends, Jack. Maybe it's true I don't have the best manners. After all, it's only polite for friends to share their phone numbers. This city of yours moves so fast. I feel like I'm hooked on amphetamines all over again. You wake up in the morning full of ideas, and by nightfall, you've all had each other killed. So don't wait too long to call. I don't mind if you're drunk. It's all the more fun. I'll be stoned myself, most likely. Hell, I'm a little stoned right now. It's the only way to live in this place. I like your city, Jack. I'm here to stay. If it weren't for the phone number written on my arm, I probably wouldn't have remembered the conversation in the morning. But there was no reason to worry. I'd be getting a reminder soon. Интересно. Православные священники подкупили мэра. Ха! Греческий священник возглавил православную церковь Фрибурга. Студенты вызвались помочь фермерам. Замечательно. Православие во Фрибурге у нас освещается, походу. Опять катсцены. My morning ritual was plagued by the smell of Vikas Varga's fruity cologne. It was like the sharp citrus scent was chasing me around the house, as if Vikas was right there in my living room. When I finally realized the smell was coming from a big basket of oranges, it didn't put me any more at ease. I'd opened my door to lots of threatening mail, evidence of criminal wrongdoing, even a dead ferret or two.
But fruit? Never. You the fruit guy? Excuse me? Was it you that brought the basket of oranges? Nah, it was here when I arrived. Fine. So who are you? Today, I'm your driver. And where are we driving? To work. That's it? Yeah, we have to make an important stop along the way. Where? The ranch. What ranch? Just the ranch. Fine. The morning Машинка, давай seemed быстрее езжай. surreal, and I took in the magic. Why wreck it with meaningless chatter? As my tight-lipped chauffeur drove an hour through God knows where, I started to feel like I was in the middle of a bad dream, probably lying bloody and concussed in the alley behind the old Colony Club, my nose buried in a rotten orange peel. But no, this was no dream. The silence was real. The sound of the engine was real. The dust was real enough, too. And there was the ranch over the horizon. It all seemed familiar. The Sand family's overbearing mansion has been the talk of the headlines for decades, but few have managed to get closer than a few miles. I guess I'm just lucky. I didn't know you took private meetings, Mr. Sand. Only if I expect good company. I'm surprised my company ranks at all. Today, yes. Today is a special day. So it seems. Do you often go to the old Colony Club, Jack? Every week. Meet any interesting people there? As a rule, no. Sometimes you make a date, right? Sometimes make new friends. Sometimes, I guess. But that's not why I go. And why? I consider it a hobby. A hobby. Do you know anything about my hobbies? Well, judging by the half-dozen animal skins I stepped on walking over here, it's not much of a reach to say you like hunting. Love it. Well, I say that now. It seemed so tedious when I was a child. Took ever so long. But now I'm older. I've developed a new talent. What talent is that? Patience. The will to wait for the right moment. Let's say you want a deer. You know, you deserve it. You've even decided what dishes its meat will go to and where you'll mount its horns. But to get that deer, you've got to wait. To sit in the bushes and stay nice and quiet. Professional hunters will tell you that the hunt is a rare craft. There are many rules. It's shrouded in mystery and ancient skill. Well, that's all complete nonsense. To get a deer, you just sit on the sidelines for a long enough time, pinpoint the moment when it's finally time to shoot. I learned the talent, Jack, but not like you, oh, Jack. You truly are the master. I don't understand. Oh, come on, Jack. I know about the 500,000. I know your plan. Kendrick told me everything. Needless to say, I'm impressed. While some people learn to hold their breath for minutes on end and not to rustle the leaves too loudly, why you decided to just become the foliage. You turned yourself into a bush, surrounded by deer who've been so fruitfully multiplying for decades. But all this time you've held your rifle at the ready. Forgive an old man his imagery, Jack. I've the heart of a poet, I confess. Look, I don't know what was said between you and Kendrick, but it sounds like you got it wrong. Oh, I think I understand everything just fine. And I think we understand each other quite well. Jack, in the coming war, we'll make excellent partners. What war? One war falls upon every generation. My grandfather drove out the Ambersons back when he was 27. My father destroyed that psychopath gangster, Maurice Bell, when he was a sprightly 30. At 69, I'd begun to think my war had passed me over. But my time has come at last.
Tomorrow Vicus Varga declares war, and I'm obliged to answer. So, we're talking about Varga now. I don't know how he thinks. I don't even know whether he plans his actions or not. I can't divine his purpose. Hell, I don't even know where he comes from. He's a man not of our breed, wouldn't you say? But when he arrived here, I invited him in, told him we could work together. An official invitation penned in my own hand and written on some very expensive paper. And can you imagine his reply? A fruit basket. What sense can be made of such a message? I guess it means whatever you want it to. Precisely. I'm late for work, Mr. Sand. You know, Jack, I could just give you $500,000 right now, cash, whatever denominations you like. But I would never insult you so. If I went stalking my prey for so many years, I wouldn't want someone else to shoot it for me. I understand you, Jack, and I'll never ask you for anything that's contrary to your nature. Just think about our conversation. Think about it, and call me. Враги у деда. Like I said, it's a whole new life, and I've had to give up some old habits. One of them, keeping away from things that don't concern me. Now I can't afford the luxury. This spotlight I'm under, concerns is all I got. Давайте все-таки, наверное, Сэнду поможем. Tell him it's Boyd. Ладно, давайте начнем день по-быстренькому. Так, вот я вот это хотел послушать. Да, вот именно тебя. Поехали. Да, уж интересненько что-то у нас будет. Так, что-то зарплата маленькая. Мэрия, завтра состоится церемония. Приглядывайте за героем. За каким героем? Так, ладно, полицейский участок. Надо. Вот так вот. Расследование. Вот, заместитель, точно. Полицейская академия, да. Асана. Езжай. Подучись. Все. Смену эту тоже подтянем. Так, массовая драка, ночной клуб. Поступил звонок в 9 утра. Поступил звонок от управляющего клубом, который сообщил, что в главном зале началась массовая драка. Больше 20 человек сцепились друг с другом. Кинга Дэвис? Пидор, что ли? Сцепились друг с другом. Охрана не желает вмешиваться, потому что у некоторых дерущихся есть ножи. На танцполе уже лежит несколько раненых, но никто не знает, почему началась резня. Так, ладно, значит, Кати, Перди, Янси, Макнелли и Лаваш. Автозак. Нас пока не будем посылать. Это Мэри запрос будет 3 дня еще. 3 дня. Опа. Да уж понятно, короче. Походу сейчас война начнется с Эндами и Вагасами. Или как их там. Так. Ну давайте. Езжайте.
Падение, прыгар. Не, пока у меня офицеров нет, подождите. Что там, кстати? Подростки выгуливали пса и что-то не поделили. В итоге они направили собаку на девушку, которая каталась на велосипеде неподалеку. Ну блин, подождите, у меня важные дела там. Разборки в клубе. Ты можешь не остановиться? Блин, ну ладно, сам решил. Ладно. Массовая драка. Отлично, молодцы, ребята. Покачались. Ой, хорошо. Так, убийство, церковь. Прихожанка Мария Сарпатина сообщила о выстрелах в церкви. В исповеданную зашел бородатый мужчина в шляпе. Через минуту оттуда раздались несколько выстрелов. Потом мужчина спокойно вышел из кабины, снял шляпу, перекрестился и сел на скамью. По-моему, он сейчас молится. Да уж. Так, ладно, сейчас мне приедет. С вызова, ребята, привет к тебе в гости в церковь. Нормально, мужик такой пришел в церковь, пострелял там и сел молиться. Правильно, а чё ты? Ой-ой-ой. Так, мальчик лежит на земле, с трудом сдерживает гавкающую собаку, которая пытается вцепиться им в горло. Оттащить собаку за шею, ударить собаку шокером, выстрелить в воздух. Шокером. Собака отпускает мальчиков, хозяин убегает. Положить у девушки велосипед, показать. Вот ты сволочь какая. Надо было у девушки велосипед, наверное, взять. Ой-ой-ой. Так, забыли совсем. Значит, давайте. Макнелли, Янси. И вот вы двое. Езжайте. 15 вам не понадобится там. Автозак надо было? По-моему, нет. Покушение на убийство. Линда Говард неразборчиво сообщила, что после визита к стоматологу ей парализировало лицо. Этот монстр всколол мне какой-то яд. Арестуйте его, требует девушка. Собаки, ну езжай ты, разберись нахер с девушкой. Недовольный. Вечер уже начался. Так, убийство. Молодцы, ребята. О, оружие есть. Так. Физическое оружие на месте, представим, что с ним сделать. Да, попросить мафию продать. Пускай продадут. Так, девушка все обычно обезболиваешь. Ну, ясно дело. Ладно. Для отчетности все равно сгоняем. Ничего мы не потеряли с этого. Теракт, Благодаря, Кристофер Сэнда. Продавец мороженого обратил внимание на черную сумку, которая пролежала на скамейке пару часов без присмотра. Ой, дело серьезно. Так, спецназ. Так, Янси, Тремент, Янси, Асана, Янси, Тремейн, Перди, езжайте. Макнелли у нас будет элиты смены, я так думаю. Хотя до Канти и до Перди ему... Ну нет, до Канти ему далеко, до Перди можете еще перегнать. Такой у нас выпуск, что-то вообще вызовов мало. Так, отряд прибыл на место вызова. Приближаясь на сумму, можно заметить, что сумка шевелится. До приезда саперов. Открыть сумку, расставить сумку, пока не... Так, ничего не пришло. До приезда саперов. Так, отлично. Так, гражданство, все отлично, ребят. Молодцы. Молодцы. А что в сумке-то, кстати, было? Так и не сказали. Ну, ладно. Может быть, правда, бомба какая была. Так, все, завершить день.
Понял. Так. Что ж, ладно, наверное, на сегодня выпуск мы закончим. В общем, война у нас теперь с Эндами и Вагасами, по-моему, началась. Или как вторую банду зовут. В общем, походу мы будем как-то в этом замешаны. И нам придется помогать. Все. Спасибо за просмотр. Подписывайтесь, ставьте лайки, вступайте в группу ВКонтакте.